привет, дорогие друзья! Вы на канале Galaxy Watch. Вот я пришел с работы, со смены, значит, и решил испытать функцию обнаружения храпа на наших новеньких часиках Galaxy Watch 4. Здесь в данном случае это Classic 46 миллиметров. Что нам для этого нужно? Для этого нам нужно зайти в Samsung Здоровье, встроенное приложение, найти сон здесь где-то. Вот сон у нас, пожалуйста. Нажимаем на нее, на сон. И идем в верхний правый угол. Вот три точки вверху в правом углу. Нажали на него и обнаружение храпа. Все здесь, смотрите, включаем функцию отслеживания. Дальше всегда отслеживайте или один раз, как вам угодно. И запись звука, чтобы записано было. Для записи храпа наденьте устройство на время сна, а также положите телефон на устойчивую поверхность рядом с головой. Например, тумбочку и направьте нижнюю часть к себе. Так, значит, это все. Получается, нижнюю часть к себе направляем и ложимся спать. Ну все, ложусь спать, потом проснусь и посмотрим, что же у нас получилось. Как эта функция работает, она не работает, потому что я знаю точно, я храплю вообще просто конкретно. Поэтому ждем-с. Так, ну что, ребяточки, вот поспал я, эксперимент прошел. Давайте смотреть, что ж у нас получилось. Открываем Samsung Здоровье. Так, ну все, ребят, эксперимент прошел. Давайте откроем Samsung Здоровье. Я поспал и посмотрим, что к чему. Так, значит, где у нас тут стресс-сон? 10 часов 47 минут я сегодня проспал. Так, нормально я поспал-то. Так, теперь смотрим. Вот показания сна. Все, что у нас глубокий сон. Ну, кстати, вот сейчас шкала вообще интересная стала. Да? От бодрствования 38 минут. Быстрый сон час 20. А потом неглубокий сон 4:33. И глубокий 0 минут. Короче, я, можно сказать, и не спал совсем. Да? Кислород в крови никогда ниже 90%. Минимум 91%. Ниже не было, да? Ну и вот он, храп. Ага, и запись храпа, короче. Это вот получается 9, 13 и 15. Вот в эти промежуточки, да, сегодня в 9:13 я храпел, в 9:47 я храпел, в 10:52 я храпел, 10:55 я храпел, 11:09, 12, ой-ой-ой, и до 14:11 я храпел. И, значит, это еще и записано, да? Так, ну, врубаем последний. О как, ну фон, конечно, страшный, надеюсь, они это поправят. Ну, запись все равно кое-какая слышно. Вот я представляю, как мои родненькие страдают от того, что я так выдаю. Вот. Ну, короче, можно самого себя услышать. Ну и предлагают тут выноску на вот именно это приложение. Вот это вот приложение Sleep. Кстати, еще я снимал в свое время видос давным-давно еще для Galaxy Active 2, по-моему. Тоже там приложение, которое выявляет храп. Ну, вот это вот, мне кажется, посерьезнее будет. Ну, как-то так, дорогие друзья. Работает, короче, функция отслеживания храпа на Galaxy Watch 4. Так что, я думаю, что на Galaxy Watch 3 тоже сделают эту же функцию. Вам же, дорогие друзья, я напоминаю, что вы на канале Galaxy Watch. Подписывайтесь на канал, делитесь видео со своими друзьями в социальных сетях, ставьте лайки, пишите комментарии. И, естественно, только в том случае, если мои видео будет для вас полезно. До свидания, всего доброго и до новых встреч.